Когда пришел Кихтенко, все возлагали большие надежды о том, что генерал армии пришел, вот он ведет порядок, дисциплину в Донецкой области. Все мы прекрасно помним, что творилось, что происходило тогда. И была действительно большая надежда на то, что будут изменения. И вначале он действительно как бы старался сделать ставку на представителя общественных организм, патриотических сил. Но потом ситуация постепенно менялась, и менялась не в лучшую сторону, точно не в проукраинскую. Потому что все те, кто впоследствии были назначены, они не представляли, совершенно не защищали интересы Украины. То есть мы говорим о руководящем составе обл администрации. Что вас заставило написать заявление на увольнение? И с какой формулировкой вы его написали? Это нежелание. Точка, это конечно такое показательное было заявление обл администрации о том, что во время шествия именно участники акции спланировали, повалили памятник Ленина. И о том, что это акт вандализма и что будет заявление в правоохранительные органы, и как бы люди должны понести соответствующую ответственность. Меня этот факт очень возмутил, и я для себя решил что больше я как бы я с этим не согласен. Терять мне однозначно ничего в этом плане. Я стоял в интересах защиты общества и Украины. Буду дальше стоять. Я написал заявление. Есть ли перспективы у этого руководства в области? данного руководства, но если мы хотим, чтобы здесь в Донецкой области победил оппозиционный блок и мы готовим область к сдаче, тогда у этой власти есть перспективы. Если мы хотим, чтобы здесь была Украина, Донбасс был украинским, то эта власть совершенно с этим не справляется. Вот вы упомянули оппозиционный блок. Как они связаны между собой Кихтенко и оппозиционный блок? Ну, мы прекрасно знаем, что всегда это была воченая партия регионов Донецкая область, и они имеют здесь сильные позиции. Они находятся, как правило, у хозяева предприятий крупных, и в связи с этим ну, всегда раньше с ними киевская власть договаривалась да, о каких-то вещах. То я думаю, в данном случае состоялся тот же самый договорняк, только на областном уровне. То есть вы хотите сказать, что губернатор лоббирует интересы оппозиционного блока? Я не видел и не могу сказать результатов, чтобы он лоббировал интересы Украины. Я не вижу это по делам. Мы можем много говорить, но по делам я не вижу, что ситуация меняется и что губернатор выступает с активной украинской позицией. Мені, як голові обласної державної адміністрації, не губернатору, а саме голові обласної державної адміністрації, може давати оцінку президент, уряд, але не ржавський. Повірте мені. Людина, яка просто не має права давати на сьогоднішній день мені будь-які оцінки. Він працює сьогодні, на жаль, на роз'єднання, а не на об'єднання. Я працюю сьогодні на об'єднання як України в цілому, так і Донецької області. Олександр Кіхтенко, голова Донецької ОДА. С интервью каналу 112 Украина. Сегодня губернатор 112 каналу заявил, что его работу будет оценивать президент и премьер-министр. И никакой ржавский там не может давать, не имеет права давать ему оценку. Я считаю, что прежде всего его работу должны оценивать жители, которые здесь живут. И громада, и города, и области. А уже затем будет давать оценку и президент, в том числе, и премьер-министр. Поэтому, если так заявление, громады он вообще не видит здесь, в принципе, ни, как, ни в каком виде. Понимаете, вот это есть самая большая проблема. А прежде всего, и новый, губернатор, который новый будет, который придет, он должен делать ставку с все-таки на общественность, которая есть.